Всем привет! В этом видео я хочу вам рассказать о нашем ремонте в ванной комнате, который проходил почти год назад. Возможно, это видео поможет кому-то избежать ошибок, и если вам это интересно, смотрите дальше. С началом весны многие люди начинают заниматься ремонтами, и я как раз хочу рассказать о нашем опыте. Так как мы живем в квартире, в которой и делаем ремонт, глобальным ремонтом мы решили не заниматься, а делать его по чуть-чуть. Первым этапом у нас было ванна и туалет. Я вам в видео покажу, как наша ванная комната и туалет выглядели до ремонта. А как это все получилось после ремонта, покажу уже или в этом видео, или уже в следующем. Я сама придумала дизайн, перепланировку, потому что я по специальности дизайнер, немножко не того, не интерьеру, но все равно мне всегда хочется самой это все придумать. И я рисовала 25 тысяч вариантов, как можно переставить, это все приносила мужу, он все критиковал, говорил, так нет, так не вариант, так не получится, так сложно, еще что-то. И в общем мы сошлись на той концепции, которая есть сейчас. У нас ванна и туалет были раздельными от застройщика, но очень неудачная была планировка. И туалет был очень длинным и узким, а в ванной комнате тоже особо ничего не помещалось. И мы решили совместить, что в принципе редко такое бывает, обычно наоборот разделяют. Ну, мы решили, что нам это будет удобней. Поиск бригады для исполнения нашей работы занял довольно-таки много времени, потому что большинство фирм берут заказы только на целую квартиру сразу, а не на одну комнату, потому что это им невыгодно в первую очередь. И, как оказалось позже, делать ремонт с хозяинами не лучший вариант. Почему мы выбрали фирму, а не отдельного работника? Потому что мы хотели подписать договор, и чтобы фирма несла ответственность за всех своих работников, если что-то пойдет не так, чтобы в итоге они за это отвечали. Итак, буду рассказывать по хронологии событий, как это было. Вот, начинаю с звонка к прорабу. Он был очень позитивным, сразу же приехал в тот день, когда ему позвонила к нам, посмотрел ванную, сказал, что вот все очень легко и просто получится, довольно-таки быстро, сказал, может даже за 2 недели справимся. Мы обрадовались, через неделю примерно мы уже точно решили, что будем работать с ним, подписали договор. Ну, он к нам приезжал несколько раз, и мы вообще никуда не ездили, только он к нам. В принципе, нам это было удобно, потому что мы работаем дома с мужем, и это только был плюс. Так как мы жили на момент ремонта в квартире, в которой проводились работы, мы решили немножко защитить от пыли все остальные комнаты и купили в строительном гипермаркете специальную пленку, которая сверху имеет клейкий слой, и мы ее закрепили полностью по периметру всего коридора, рядом с которым находится ванная комната, и возле самой ванной. Эта пленка, в принципе, нам помогла, потому что у нас там обои от застройщика, и они меньшим слоем пыли покрылись после всех работ. Также мы постелили в коридоре, где мастера все ходили, там строительные материалы стояли всегда. Постелили большую картонку на всю ширину пола, и это тоже спасло линолеум, который опять же застройщик, это все мы пока не меняем, потому что глобальный ремонт это сложно, нам хватило еще прошлого года. Еще одной причиной объединения ванны с туалетом стало то, что у нас есть такая маленькая ниша от застройщика, и чтобы сделать там полноценную кладовку, нужно было зашивать дверь в ванную, и так мы и сделали, и огромное количество вещей туда помещается теперь в эту кладовку. Мы поставили дверь, и все прекрасно, так что в объединении этих комнат совсем не жалею. Вот и настал день ремонта, к нам пришел первый мастер, один, без прораба. Соответственно, он вообще не знал, что ему делать, что будет за квартира и вообще какая планировка. То есть он без любых знаний пришел к нам уже работать. Вот. Мы ему объяснили, показали план.
Потом он вызвал помощника прораба, который закупает все материалы, и рассказал ему, что надо купить. Ну, и, соответственно, он уехал как бы домой, потому что ему нечего было делать, так материалов еще не привезли. И мы благополучно ждали следующего дня, чтобы опять начать все. Насчет человека, который совершал покупки стройматериалов, мы, в принципе, им довольны, потому что нам не нужно было постоянно ездить и покупать разные строительные тяжелые материалы, такие как клей строительный для плитки, штукатурку, профили и так далее. То есть это все они покупали, и в принципе мы довольны, потому что со всех покупок были чеки. И мы точно знали, что нас никто не обманул, и если лишнее оставалось, потом они это все забирали сами и сдавали обратно в магазин, и нам отдавали деньги. Задачей первого мастера было разбить частично стену между ванной и туалетом. Мы решили часть оставить, и ему нужно было сделать предчистовую отделку, кажется, так она называется. Если нет, поправьте меня. Это как бы выравнивание стен по маячкам до этапа сантехники и электрики. Я до конца не знаю, зачем этот этап, все равно стены потом долбать пришлось. Ну, надо, сказали, что надо. Стена оказалась довольно-таки крепкой, там был бетон и арматура. Стена была примерно вот такой ширины, то есть она не несущая ни в коем случае, она обычная. Вот. И он где-то целый день это все выносил, на весь дом грохота было. Я помню, вышел на улицу, и даже там было слышно. Ну, короче, очень это все пыльно было и очень громко. Невозможно было дома находиться. Также он сделал эту причастовую штукатурку, и потом пришел второй мастер. Это был сантехник, такой веселый мужичок. Запомнился нам, позитивный такой. И ему надо было проложить трубы по нашей новой планировке. Также подключить фильтра на воду. В принципе, я могу советовать это всем, когда вы делаете ремонт, так как он ставится на этапе первоначальном сантехническом. Вот эти все фильтра на воду, на горячую, на холодную. У нас механической очистки, кажется, он защищает от ржавчины, от песка, чтобы это все в воду не попадало и не портило технику, такую как посудомойка, стиральная машинка. У нас это все также на кухне потом идет. Еще на кухне мы поставили специальный фильтр для питьевой воды. Он уже с 3 степенями очистки. Тоже очень классный. Мы раньше покупали всегда фильтр, такой вот барьер с колбами сменными. Это долго налил, подождал, пока оно все отфильтровалось, а тут удобно, потому что вообще ничего делать не надо, мы отдельный краник поставили и спокойно пьем себе воду и не переживаем, что она грязная, потому что все-таки один фильтр в ванной, еще 3 степени тут очистки, я думаю, уже лучше, чем ничего. Так, единственное по фильтрам, что хочу сказать, лучше на них не экономить. У нас фирмы Гейзер, они бывают полностью пластиковые, бывают с пластмассовой колбой и с металлическими этими американками, чтобы закручивать к трубам, которые в него идут. Вот. Лучше взять с металлическими, чтобы был максимально качественный материал, потому что у нас буквально недавно у соседей треснул этот фильтр, затопили сами себя. Было очень неприятно, так у них тоже был готов ремонт свежий, и ламинат чуть-чуть пошел волнами из-за этого. Ремонт — это такая штука, где экономить надо очень аккуратно. Так, возвращаюсь к сантехнику. Он все делал качественно, как нам казалось, но потом в какой-то момент, и меня дома не было, муж заметил, что сантехник перепутал горячую воду с холодной, и какую-то часть пришлось переделывать. Но, в принципе, хорошо, что он это заметил на данном этапе, потому что я могу себе представить, если бы они уже потом поштукатурили это все, еще, не дай бог, плиткой зашили, это вообще было бы потом разбирать это все, покупать, ой, кошмар. Муж мой очень сильно много замечал косяков во время ремонта. Если бы не он, я представляю, это было потом геморроя целая куча. Сантехник тоже столкнулся с проблемой бетонных стен. Ему надо было
прятать трубы в стены, и чтобы их спрятать, надо сначала было яму для них сделать. Вот, и это тоже заняло целый день, потом еще на второй день он уже все это прокладывал. Все нужно самим проверять, потому что ремонтники свое дело сделали и ушли, а вам потом еще жить с этим. Через какое-то время пришел к нам человек на все руки мастер. Он должен был у нас сделать электрику, но мы думали, что он электрик, как оказалось, потом он все делает, не только электрику. Он нам полностью сделал развязку проводов под натяжной потолок, чтобы поместились потолочные светильники. Также мы придумали светильник над зеркалом. Изначально планировали, что этот светильник будем включать ночью, когда ходим туда, но он оказался очень ярким. И по факту мы его включаем только когда я, например, делаю свои какие-то процедуры косметологические возле зеркала, вот и все. Этот мастер сделал, кроме электрики, еще и повторное выравнивание стен, потому что первый мастер, как позже оказалось, все сделал настолько криво, что никто не понимал, как настолько плохо можно было сделать свою работу. Ну, в итоге пришлось вообще все переделывать, и уже поверх штукатурки, вот кот пришел, Сильвер, уходи. Основным преимуществом договора, о котором мы совсем ни разу не пожалели, было то, что за все переделки отвечал прораб. То есть за материалы на переделку штукатурки, на работу, все расходы на себя взял прораб. Позже этот мастер нам еще положил плитку полностью и на пол, и на стены. Также установил сантехнику, унитаз, душевой поддон и к нему дверь стеклянную, это покажу вам чуть позже. Подключил стиральную машинку, повесил зеркало. Единственное, что он не делал, это не натягивал натяжной потолок. А так-то, в принципе, он уже нам стал как член семьи, потому что к нам приходил почти ежедневно и проводил тут целый день. После этого всего ремонта наш прораб сказал, что никогда больше не будет брать заказы, в которых люди живут на момент ремонта на объекте, потому что мы нашли очень много косяков. В итоге ремонт продлился у нас почти 2 месяца. Это были самые худшие 2 месяца в нашей жизни, потому что ванная комната и туалет все-таки очень важные места в квартире, без которых сложно жить. И когда мы все это планировали, думали, как же мы выживем 2-3 недели без ванной комнаты, оказалось все намного дольше. Во время работы мастеров я постоянно наблюдала за ними, стояла над душой, смотрела, как они работают. Ну, в первую очередь мне просто было интересно, я свою работу не могла делать, когда кто-то был из мастеров, потому что я всегда хотела смотреть. Не знаю, есть у меня такое. Люблю наблюдать, как другие работают. И, наверное, эти все мастера меня ненавидели за это. Так что спустя 2 месяца почти наш ремонт закончился, а теперь я хочу вам показать, что получилось, и более подробно рассказать о каждой части. Вот такой у нас был опыт ремонта. Если в вашем ремонте тоже были разные косяки, напишите, пожалуйста, о них в комментариях, мне будет очень интересно почитать. Всем спасибо за просмотр, пока!